В настоящее время в городе пятихатки сложилась не совсем как бы благоприятная обстановка по вирусному гепатиту. Вирусный гепатит это острое инфекционное заболевание, которое вызывается вирусами гепатит. Есть несколько вирусов гепатита А, В и С. В настоящее время отмечается несколько случаев вирусного гепатита А. Все, значит, вирусный гепатит А относится к группе кишечных инфекций, вызывается вирусом гепатита А. По-другому это еще как определяется как болезнь грязных рук. Путь передачи бытовой, контактно-бытовой, через воду, вот, через загрязненные продукты, при несоблюдении больными правил личной гигиены. С момента заражения до момента проявления заболевания может быть, как всегда, бывает скрытый период, то есть инкубационный период, и может он длиться от 7 до 35 дней. Все это в это время человек чувствует себя хорошо, пребывает в обществе, в семье, на работе, в школе. И только к концу инкубационного периода появляются характерные признаки этого заболевания. Это как бы немотивированная слабость, может быть повышение температуры, тошнота, один-два раза рвота, может быть жидкий стул, может быть э, отвращение к пище. Но в это время еще больной как бы чувствует себя относительно удовлетворительно и не обращается к врачу. И только когда уже он заметил темную окраску мочи, когда заметил светлый кал и Пикторич, желтушность кожи и склер, только тогда это заставляет больного обратиться к врачу и получить должное лечение. Но я хочу подчеркнуть, что самый заразный период и больной, самый контагиозный именно в преджелтушном периоде. Поэтому я прошу обратить внимание на то, что если появились вышеперечисленные мной жалобы у больного, не нужно ждать, сидеть дома, как мне больные отвечают, но я же не знал, что это будет желтуха. Правильно, чтобы не быть источником распространения инфекции, нужно при появлении любой жалобы, которой раньше у больного не было, обратиться к врачу. Врач поставит к семейному врачу, врач поставит диагноз, обследует больного. И если нужно, больной будет изолирован в инфекционное отделение, будет ли получать лечение, и родственники или же коллеги по работе не будут подвергаться заражению. Больной находится в отделении, нет такого э, срока, как раньше говорили, это вы меня на 40 дней больной, не 40 дней больной, выписывается с отделения по, МДО, по факту выздоровления, это где-то 20-25 дней, затем течение полгода это соблюдение диеты, ограничить тяжелый физический труд, исключить всякие стрессы. Вот, и, как правило, больной выздоравливает и, в общем-то, может вести полноценную жизнь, как и до заболевания. Чем вирусный гепатит А неблагоприятен тем, что он имеет тенденцию к очень быстрому распространению, очень контагиозен. Передается, я уже раз, через грязные руки, грязную пищу, грязную воду, но хочу подчеркнуть, что в настоящее время вода соответствует госту, никаких вирусов в воде не нашли, паники, в общем-то, не должно быть. Это неводный путь передачи. Путь передачи контактно-бытовой. И дети, и взрослые не соблюдают правила личной гигиены и таким образом распространяют вот эту инфекцию. Значит, есть такие случаи, когда больные поступают слишком поздно. Несмотря на то, что были выражены всякие жалобы, больной не обращался, отвечает, что я думал, что и так пройдет. Пока он думал, что и так пройдет, как правило, он заражает нескольких человек, которые потом тоже будут болеть и никто никому спасибо не скажет вирусный гепатит б вирусный гепатит б это путь распространения парентеральный то есть при переливании крови при различного рода операциях при различного рода других манипуляциях которые в общем-то получает больной и э, при употреблении наркотиков. В последнее время часто лица, которые употребляют наркотики, у них обнаруживается хронический гепатит В. Это более тяжелая форма, чем гепатит А. Протекает, в общем-то, тяжело, длительно и, как правило, заканчивается хронизацией процесса. То есть полного выздоровления не бывает а переходит в хронический гепатит В, хронический гепатит B, а это уже на всю жизнь. Еще наиболее тоже актуальный вопрос это хронический гепатит С. Гепатит С это, то, это и гепатит В, и гепатит С это два сапога, как говорится, пара. Значит, путь передачи парентеральный, то есть через э, грязные инструменты, грязные шприцы при переливании крови, операциях и половой путь. Как и гепатит В, так и гепатит С можно, может, передаваться половым путем. Э, чем опасен гепатит С, что у него никогда не бывает острой формы. Человек заразиться то ли шприцевым путем, то ли половым путем. Несколько лет он ходит жив, здоров, ничего его не беспокоит, а потом, когда уже проявились первичные признаки, это уже, как правило, хронический гепатит, как правило, тяжелые изменения у печени, и прогноз, как правило, неблагоприятный. Поэтому гепатит В и С, учитывая их путь распространения, тоже население должно знать и помнить, что соблюдать правила личной гигиены, полностью исключить прием наркотиков. Значит, как правило, при любой жалобе немедленно обращаться к врачу. Если у одного партнера у мужа или у жены или у какого-то другого партнера обнаружен гепатит В или С, значит половой партнер тоже должен прийти обследоваться, вот и будет поставлен диагноз и дальше будет назначено соответствующее лечение. Кроме того, человеку, у которого уже обнаружен гепатит В или С, он будет знать, что он контагиозен, он может заразить кого-то и будет, конечно, предпринимать какие-то меры предосторожности, учитывая, что путь передачи половой или держишь при собой. Вот. Ну, я хочу сказать, что в настоящее время паники, конечно, никакой не должно быть. Все должны соблюдать правила личной гигиены. Обязательно мыть руки перед едой, после посещения туалета, по приходу с магазина, потому что в магазине это дверные ручки, это деньги. И если сколько людей берут за деньги, деньги, которые, в общем-то, нам дают сдачи или мы даем туда. И, конечно, придя домой, не помыв руки, свободно можно заразиться. Вирусным гепатитом А, вот как, что самое актуальное в настоящее время. Кроме того, если кто-то где-то куда-то собирается ехать в город, желательно не пить там незнакомую воду, не покупать какие-то напитки, ничего не мешает взять с собой бутылочку кипяченой воды, охлажденной кипяченой воды, которую можно дать в течение дня. И ребенку, если он едет куда-то, что мешает взять с собой какой-то бутерброд, не покупать где-то там на носной торговли в лотках там всяких киосках непонятно какую пищу вот это тоже может быть таким образом произойти заражение и потом люди приезжают через неделю через полторы-две недели вот тебе пожалуйста вирусный гепатит. Хочу подчеркнуть, что, конечно, вирусный гепатит это более легкое заболевание, чем гепатит А, чем гепатит В и С. Но если это заболевает лица старшего возраста, где-то после 40, 50, 55 лет, конечно, у таких людей уже есть, как правило, какие-то хронические заболевания, и если наслаивается гепатит, то ничего хорошего здесь нет. И, конечно, вирусный гепатит утяжеляет или проявляет какое-то хроническое заболевание. А хроническое заболевание уже имеющееся у больного утяжеляет течение вирусного гепатита А.